В умовах трансформації економіки українське суднобудування гостро потребувало інноваційних технологій, які забезпечили б йому конкурентні переваги на внутрішньому та зовнішньому ринках. Херсонський завод відноситься до підприємств, які знайшли ефективні шляхи залучення засобів, впровадження нового продуктивного обладнання, освоєння новітніх технологій суднобудування. Навчання персоналу і організації виробництва продукції, що користується підвищеним попитом. Завод зробив ставку на вітчизняного інвестора і організував свою роботу на основі досягнень вітчизняної науки. Є немного пару слов сказати о ситуации на Херсонському судостроительном заводе, заводі. Стабільно в будущее. Це та ключова фраза. которая характеризует ситуацию, сложившуюся на нашем предприятии. В настоящий момент портфель заказов нашего предприятия сформирован на ближайший код. У нас есть заказы как на полнокомплектное судостроение, есть заказы на модернизацию судов и довольно большой портфель заказов на ремонт судов. Сегодня в акватории нашего предприятия стоит целый ряд судов, которые ожидают в своей очереди на модернизацию. И та программа, которую мы развернули при помощи Николаевского кораблестроительного университета, при помощи морского инженерного бюро, возглавляемое господином Егоровым Геннадием Вячеславовичем, программы по модернизации судов, для нас, как для предприятия, это серьезный козырь на рынке судостроения и судоремонта. Те проекты, которые разрабатываются сегодня морским инженерным бюро, безусловно, они уникальны и пользуются большим спросом у судовладельцев. Во многих случаях суда, которые в том состоянии, в котором они находятся, предназначены на лом, После выполнения модернизации по проектам, разработанным морским инженерным бюро, мало того, что сохраняют свои технические характеристики, во многих случаях достигается улучшение технических параметров до 40%. При этом стоимость выполнения таких ремонтных работ, модернизационных работ гораздо ниже, чем при строительстве, как, например, полнокомплектного судна. В своей деятельности, конечно, вы, мы во многом руководствуемся и другими проектами ученых Николаевского корабле, кораблестроительного института, как, например, оборудование и технологии очистки э, вредных выбросов, разработанное профессором Брышковым Сергеем Сергеевичем, мы массово используем у себя на предприятии. При участии под руководством профессора Квасницкого Вячеслава Федоровича проведена модернизация машин плазменной резки. Это позволило нам серьезных капитальных затрат избежать. В целом, именно с нашим профильным учебным заведением, Николаевским кораблестроительным институтом, с преподавателями и учеными налажен очень тесный контакт. И это позволяет нам в своей деятельности не просто повышать нашу конкурентоспособность, но использовать те наработки, которые есть именно научные в практической деятельности. Это в свою очередь приводит к усилению позиций нашего завода на рынке судостроения как Украины, так и мировой отрасли. Робота на Херсонському заводі кипить. Всі стапельні та добудівні місця зайняті ремонтом, модернізацією і будівництвом суден. Завод впевнено дивиться у майбутнє.